という感じ。皆さんご飲酒は見てこんな感じ撮る。ああ。で撮ってる？うん撮ってる。なんか喋るとか。今から自転車で豊洲行きます。ああ豊洲で何する？オーディション。はい。頑張れ。行くでしょ。ブログって言うんだよこれ。ブログ。Vlog。日常の生活撮るね。So Baptiste, what can you say about your life in Japan? Do you enjoy it? It sucks. Is it better than France? Obviously. Otherwise, I wouldn't be here. Same as you. Ну вот такие ребята французы. Забавные. Мы сейчас поедем на велосипеде. В общем, такая забавная ситуация. На кастинге ездят одни и те же люди практически всегда. И у всех одни и те же кастинги. То есть приехали на один, потом все вместе на другой, потом на третий там, и так далее. Так колесим по Токио. Блин, какой велик модный. Ну, у всех такие велики крутые. Смотри-ка, прям просто эти. Смотрите, где у него тормоза находятся. Да, такой велик лет 30 ему, наверное. Видели бы вы, как ездят французы по хайвею. Это просто жесть. Матерятся, короче, на всех. Машут руками. Если им кто-то бибигает, показывает фак. То есть это я такой был вообще очень вежливый. Я от них отставал там постоянно на светофорах. Потому что они вообще экстремалы все, конечно. Вот, так что русские, в принципе, они очень вежливые на моем примере. Французы безбашенные абсолютно. D'accord? Julien. D'accord? D'accord? Ouais, d'accord, ouais. Vélo? Да? Кстати, обратите внимание, ни одного сотрудника магазина нету. Бери, не хочу. А? Гей? Гей. You want that on your bike? Yeah. Смотри, использованные седла. 80% скидка. Это уже после скидки, интересно. Типа седла спортивных великов, но задешево. Погрышки. Это всегда по велу о витязи, по велу о фикси. Кстати, ребят, несмотря на то, что Токио это такие каменные джунгли, все-таки весной, в мае здесь очень ароматно. То есть во многих местах рассажены вот такие клумбы вдоль дорог. Очень много различных цветов, и это все так благоухает. Такой сильный запах от них идет, цветочный. То есть просто май. В июне уже, конечно, все это опадает, а вот в мае просто великолепно. Волшебный просто. Вот едешь на велосипеде по городу, казалось бы, да? Просто волшебно по сравнению с зимой. Все так замечательно, просто все цветет. Вообще обожаю Токио. Мой любимый город.